снег да снежные узоры, в поле вьюга, разговоры, в 5 часов уж тьма. День — коньки, снежки, салазки, вечер — бабушкины сказки. Вот она, зима. Отличные слова про зиму написал великий поэт Афанасий Фет. Что на это можно сказать? Только своими словами. Горят страницы книги, как наши дни, как наши мысли. Ну нафиг унывать, на все про все есть шампань. Потушим им костер, ну и выпьем же его. С Новым годом, с новым счастьем. Дай Бог, чтобы вам пришло все то, что вы загадали и будете загадывать на следующий год. Счастья, здоровья!